Подписывайтесь на канал и обязательно поставьте лайк. Первая история называется «Жуткий скрип». Мой отец родился и вырос в Приморском крае. Летом всегда пропадал в тайге, причем часто в одиночку. Во время одной из таких вылазок ходил он целый день по тайге, нужно было на ночь устраиваться. Он знал, что рядом есть охотничий домик, а там и кровать какая-никакая, и еду обычно оставляют, в общем, всяко комфортнее, чем под открытым небом. Нашел домик, поужинал, покурил, потушил свет и лег спать. Только стал засыпать, медленно, со страшным скрипом открылась дверь. А надо сказать, в тайге зверья всякого много, и медведи, и тигры ходят, поэтому дверь обычно на ночь на щеколду закрывают. Отец подумал, что когда выходил курить перед сном, забыл потом закрыть щеколду. Встал, закрыл дверь, спит. Среди ночи просыпается опять от этого медленного, противного скрипа. На этот раз он точно помнит, что закрывал щеколду. Встал, вышел на улицу, тишина, никого не видно и не слышно. Что примечательно, даже ветра нет, чтоб дверь сквозняком открылась. Отец никогда особо пугливым не был, покурил и снова спать пошел. Утром решил проверить, почему дверь открывалась. И как он ее не открывал, и медленно отпускал, и с нажимом, по-всякому, не скрипит дверь. Вообще, и щеколда плотно задвигается, не может она сама открыться. Вот вроде бы вся история, но у нее есть продолжение. Как-то в этнографической экспедиции мы сидели ночью и травили страшные байки. Но я рассказал эту историю, все попугались немножко и забыли. А через несколько дней сидим мы вдвоем с девчонкой уже далеко за полночь, обрабатываем материалы экспедиции. Сидим в коридоре школы, где, собственно, жили на время экспедиции. Свет горит только у нас над головами, так как час поздний. В нескольких метрах от нас коридор поворачивает, и там уже кромешная тьма. Все спят. И вот в полной тишине мы вдруг слышим, как там, за углом, медленно и с душераздирающим скрипом открывается дверь кабинета. Сказать, что мы оцепенели от ужаса, не сказать ничего. А дверь также медленно и со скрипом закрывается. И так несколько раз. Первый испуг прошел, мы начинаем громко говорить, мол, хороши там прикалываться. Но пойти посмотреть, кто там такой шутник, духу ни у меня, ни у нее не хватило. И при этом мы понимаем, что, кроме скрипа, ни звука шагов, ни шорохов, да вообще ничего не было слышно. Утром мы, конечно же, пошли проверять эту дверь. Не скрипит. Вот что хочешь с ней делай, а не скрипит. Вот такая история. Следующая история называется «На балконе». Я живу один в трехкомнатной квартире, доставшейся мне в наследство от почившей бабушки. Квартира как квартира, нет в ней никаких подозрительных шорохов. Никто не крадется ночью по коридору и не отражается сзади меня в зеркале. Переехав в нее, я первым делом заменил старые прогнившие рамы пластиковыми стеклопакетами, окна выходили на оживленное шоссе и шум машин не смолкал ни днем, ни ночью. Так вот, в квартире 3 комнаты. Самой маленькой, дверь в которую находится слева по коридору, я не пользуюсь. В зале у меня стоят телевизор, диван и книжные стеллажи. Из зала можно войти в 3-ю комнату, мою спальню. Я специально выбрал под спальню именно это помещение, потому что из нее я могу выйти на балкон, что для меня очень кстати, потому что человек я курящий. Так что с тех пор, как я переехал в эту квартиру, вопрос о том, чтобы подымить около 2 ночи, больше не стоял ребром, я выбирался из кровати и через пару мгновений уже упоенно вдыхал никотин, любуясь звездным небом. Этой ночью мне приспичило курить уже ближе к рассвету. Я привычно отправился на балкон, на ходу сунув в рот сигарету. С высоты 10-го этажа я безмолвно созерцал, как внизу снуют туда-сюда машины, различимые теперь только благодаря свету фар. Балконная дверь за моей спиной мягко хлопнула, закрывшись от сквозняка. Я продолжал вглядываться в темноту, когда услышал шорох слева от себя. Сначала я подумал, что мне послышалось, шуршало где-то за окном. Но кто же будет ползать на высоте около 25 метров, причем в кромешной темноте? Но шорох усилился. Я замер, забыв о тлеющей в моей руке сигарете. Кто-то или что-то было буквально в нескольких метрах от меня там, снаружи, судя по звукам, приближалось. Балкон открытый. И ему ничего не стоит прыгнуть прямо сюда, раз уж он смог взобраться на такую верхотуру. Уголком глаза я поймал какое-то движение и машинально повернул голову.
В следующий момент я облегченно рассмеялся, увидев, что рядом, зацепившись за бельевую веревку, трепетал на ветру пакет, который, наверное, сдуло с соседнего балкона. Я отправил сигарету в пепельницу и толкнул балконную дверь. Дверь не подалась, мне потребовалось еще несколько бесплодных попыток, чтобы осознать, что она закрыта, пластиковая дверь с тугим шпингалетом, который можно активировать, лишь как следует надавив на него. Закрыто с той стороны, уже рассвет, и чтобы занять время, я пишу этот текст с телефона в интернет. Да, я давно бы мог выбить балконное окно валяющимся рядом молотком. Это не проблема. Проблема в том, что дверь не могла закрыться сама. А значит, кто-то ее закрыл. И этот кто-то может статься сейчас в моей квартире. Или всегда был в моей квартире, прятался где-то, докуда у меня руки еще не доходили, а теперь вылез и запер меня на балконе. Немного странная история. И крайняя на сегодня история называется «Призрак под кроватью». Это произошло ночью, в марте месяце. Да, живу я один. И, как обычно, почитал вечером книжку. Примерно часам к 11 закончил и собирался завалиться на боковую. Но решил налить водички перед сном, а то мало ли, чтоб ночью не ходить. Квартира у меня достаточно большая, чтобы попасть на кухню. Надо идти через гостиную, а выключатель находится на другом конце комнаты. Но я и двинул вслепую, ориентируясь по памяти. Добрался до кухни, включил маленькую подсветку, налил воды. Оборачиваюсь, в окне отражается девочка, стоящая прямо передо мной, хотя никого там нет. Думаю, показалось, протер глаза, девчонка не пропала, я начал пугаться, решил потихоньку возвращаться в свою комнату. Иду, естественно, смотря в отражение в окне, а она за мной. Начинаю постепенно ускоряться, из кухни почти выбегаю. Слышу шаги, забегаю в свою комнату, захлопываю дверь, подпираю ее, бегу и прыгаю в кровать, прям как в детстве. Дверная ручка немного дергается буквально пару секунд. Не знаю, почему я не включил свет, но выключатель остался рядом с дверью, а возвращаться страшно. Тут ручка перестала двигаться, наступило затишье, длилось оно не больше 5 секунд. Потом резкий удар чем-то острым в дверь, причем нереальной силы. Я залез под одеяло и отрубился, не знаю, как так получилось. Утром просыпаюсь, встаю около кровати поближе и замечаю, под кроватью лежит ножик. Причем у меня такого никогда не было. Но я серьезно испугался, рванул какую-то одежду, выбежал из квартиры и побежал к другу. Как всегда бывает, он мне не поверил, однако ночевать со мной отказался. Я и сам к себе в квартиру не спешил возвращаться. С тех пор вроде тихо, но до сих пор страшно. Если понравилось, подпишитесь и поставьте лайк.